А где все? Пора передачу начинать. Ой. Кыш, кыш, ой. Кыш, кыш. Ты чего, Кузя? Привет. Привет, Шмель. И что? Я боюсь. Ой, Ты чего? Шмеля! Здравствуйте, ребята! Здравствуй, Катя. Здравствуй, Клёпочка, здравствуй, Кузенька. Что у вас здесь случилось? Представляешь, Кузя шмеля боится. Я боюсь. Кузя, а почему ты боишься шмеля? Они кусачие. Зачем они нужны? Ты не знаешь, для чего нужен шмель? Сегодня мы вам расскажем, кто для чего нужен. А для этого мы посмотрим сказку, русскую народную сказку «Сова». Хотите узнать? Конечно. Ну что ж, давайте устраиваться поудобнее и смотреть сказку. Жил-был старик. Вот сидит он как-то, чай пьет, непростой, молоком белит. Летит мимо сова. Здорово, друг. Ты, сова, отчаянная голова, уж торчком, нос крючком, от солнца хоронишься, людей сторонишься. Какой я тебе друг? Ну ладно тогда. Не стану я больше на луг летать, мышей пугать. Видишь, чем пугать вздумала? Утекай, пока цела. Улетела сова, забралась на дуб, залезла в дупло, никуда из дупла не летит. Ночь пришла. На стариковом лугу все мышки из своих норок повылезали, свистят, перекликаются. Погляди, как ума! Не летит ли сова, отчаянная голова? Уши торчком, нос крючком. Не видать совы! Не слыхать совы! Ой! Нынче нам на лугу раздолье. Нынче нам на лугу приволье. Старик, гляди, как бы худо не вышло. Мыши-то, говорят, на охоту пошли. А пускай идут. Чай мышь не волки, не зарежут тёлки. Мыши по полю рыщут, шмелиные гнезда ищут, землю разрывают, шмелей ловят. А сова из дупла. Гляди, старик, как бы хуже не вышло. Шмели твои все разлетелись. А пускай летят. Что от них толку? Ни мед, ни воску. Волдыри одни только. Стоит на лугу клевер кормовистый, головой к земле виснет, а шмели гудят, слуга прочь летят, на клевер не глядят, цветень с цветка на цветок не носят. А сова из дупла. Старик, старик, гляди, как бы хуже не вышло. Не пришлось бы тебе самому цветень с цветка на цветок переносить. И ветер разнесет. По лугу ветер гуляет, цветень на землю сыпет. Не попадает цветень с цветка на цветок.
не родится клевер на лугу. Не по нраву это старику. Старик, корова твоя мычит, клеверу просит. Трава, слышь, без клеверу, что каша без масла. Пошла отсюда. Была корова с клевера здорова. Стала корова тащать, стала молока сбавлять. Пойло лижет, а молоко все жиже да жиже. А сова из дупла Говорила я тебе, старик, придешь ко мне кланяться, придешь. Старик бронится, а дел-то не клеится. Сова в дубу сидит, мышей не ловит, мыши по лугу рыщут, шмелиные гнезда ищут, шмели на чужих лугах летают, а на стариков лука не заглядывают, клевер на лугу не родится, корова без клевера тащает, молока у коровы мало. Вот и чай белить старику нечем стало. Уж ты, совушка-вдовушка, меня из беды выручай. Нечем стало мне, старику, белить чай. Говорила я тебе, старик, дружно не грузно, а врозь хоть брось. А мне-то, думаешь, легко без твоих-то мышей. Простила сова старика, вылезла из дупла, полетела на луг мышей ловить. Мыши со страху в норы попрятались, шмели стали летать, с цветка на цветок цветень переносить. Клевер зацвел пуще прежнего, корова пошла на луг, стала клевер жевать, молока у коровы стало много. Вот и стало старику чем чай белить. Сидит старик, довольнёшенький, чаек с молочком попивает. Стал старик сову хвалить, к себе в гости звать, уваживать и чайком потчевать. Понравилась вам сказка? Очень, очень. Все понятно, кто для чего нужен. Да. Ну что ж, а теперь, ребята, укладывайтесь в кроватки и засыпайте. Сладких вам снов. Спокойной ночи. Добрых снов.